Будинок, будинок пошкоден вообще просто максимально. Пошли везде трещины, вылетели все окна, двери, машины на мах. Мы просто успели а, за пять минут спуститься в подвал. И взрыв уже был, когда мы были на лестнице. И слава богу, это нас ну, потому что просто мы были просто поранены всеми руками, потому что дом засыпан полностью стеклом. Ну вот сейчас вот, э, ну, короче, Вашка, Вашка, ты сейчас вот грузили, бросали, ты вздрагиваешь, вот, помнишь этот взрыв, их было два, и взорвался вот здесь, на уровне первого этажа, первого поверху, и э, буквально удар в ини, э, ворота, просто в петель в газовый котел, слава богу, там минимальные пошкоджи, я побежала, выключила газ на улице и пошла, э, деревья сказали, что огонь не падает. Вы за, за несколько секунд до вибуху вам удалось сховатися у подвала. Да, так, так, мы даже еще не добежали до подвала, мы были на, на получается, три поверха, и вот этот нижний поверх. Мы уже были наполовину на лестнице, ага. и, наверное, это хорошо, потому что взрывом вынесло и внизу, вот, ну, потому что просто сила была, ну, такая мощная. начала гонять таким зап запахом, ну, ну, горелым, ага. вот. Так, а ся, а скажи, це було пряме влучання шахеда, чи це був, чи його підбили і падали уламки, він підбитий і летів? Він взорвався, взорвався от прямо на вот. От вот тут, тут все вигоріло. І uh, мотор валявся прямо у нас під одної двері. були обламки, всяка електроніка. Я поснімала. Ці штуки. А МЧС тріблю забрали. Господи. Так, а, е... так будинок повністю в якому він стані тепер? Що ти ви будете його ремонтувати, відбудовувати? Чи він вже не придатний до того, аби там якось його відновлювати? Що далі? Не при непри... непридатна моя машина, вона точно на металолом на радборку. Не знаю, що там можна взять а была комиссия, которая э, оценила ну, пошкодження. пошкодження. Да. И э, ну, будем выдавать заново.